Здравствуйте, мои уважаемые спонсоры. С вами Ольга Демчук, исследователь внутреннего мира личности. Не перестаю вас благодарить. Спасибо за то, что поддерживаете мой канал. Я для вас приготовила сегодня тему, почему мы не можем достойно зарабатывать. Можно пройти неимоверное количество курсов о том, как открыть свой бизнес, как увеличить продажи, как вкладывать куда-то деньги, но зачастую они не работают, потому что проблема с заработком, она весьма комплексная. Попробуем разобраться. Я вот для вас подготовила 10 основных пунктов. Конечно, их может быть больше, я думаю, что вы допишете, но с вами пересмотрим их еще раз. Когда мы смотрим на кого-то, то мы понимаем, почему он не зарабатывает. Ну, если ты хотя бы немного думающий человек, то ты, смотря на человека, понимаешь, почему он зарабатывает, или понимаешь, почему он не зарабатывает. Но на себя посмотреть гораздо тяжелее. Основной причиной, почему человек не может зарабатывать, это неумение управлять собственными эмоциями. Потому что заработок, он связан со стрессом. Ну, даже вот если вы сидите дома и вяжете носки, у вас совсем иной уровень стресса, чем если бы вы пришли в комнату, где сидит тоже 10, например, там, женщин, которые тоже вяжут носки. Вам надо было бы с ними общаться, вам надо было бы добраться до этого помещения, вступить в коммуникацию с человеком, который этим всем руководит. То есть, видите, количество стресса значительно усиливается. И многие люди, которые не могут решить свои психологические проблемы, они выбирают что-то сидя дома, да, у компьютера, например, делать. Они таким образом более-менее могут нормально функционировать. Но невозможность управлять эмоциями, она перекрывает многие возможности для личности. Когда личность требует для себя слишком тепличных условий, то есть слишком идеальных, это когда личность зацикленная на себе, она не может понять, что мир отдельно от нее, тогда у нее громадное количество проекций. То есть основная проблема с невозможностью выдерживать или справляться с эмоциями – это проекции. Это когда мир не отдельный, все имеет отношение ко мне, и если другой человек со злым лицом, он на меня злится. Если другой человек с грустным лицом, ему со мной грустно. То есть любая характеристика этого мира делается с точки зрения себя. Какое это имеет отношение ко мне. Даже листать ленту, там, где кто-то просит о помощи, невозможно, потому что все время чувство вины, что это ты не помог, или же желание помочь. Второй пункт – это неумение ставить реалистичные задачи. Когда у человека идеальное я, вот, кстати, посмотрите, в пятницу вышел ролик про идеальное я, про его отношения с реальным, я там упоминала этот момент, про то, что идеальное я – это такой безумный прапорщик, который ставит нереалистичные задачи. Вот будь лучше, там, ты сможешь, делай это. То есть идеальное я, оно не руководствуется реальностью, оно просто недовольно и требует лучше. И когда человек в бизнесе ставит нереальные задачи, у него не возникает ощущения «я молодец». То есть все, что он делает, все недостаточно хорошее. И нам важно ощущать «я молодец». Я довел до логического какого-то завершения, я достиг какого-то результата, я молодец. Если у нас нет ощущения «я молодец», то у нас начинает тухнуть энтузиазм. Поэтому учителя, вот я хожу на спорт, и там нас все время хвалят. Вот дадут какую-то тяжелую, какую-то связку упражнений, и когда мы делаем, они говорят: молодцы, давайте, вы молодцы, что сделали. То есть вот это молодец, оно человека вдохновляет. Но с этим молодец, знаете, тоже надо быть аккуратным, потому что если человек делает ерунду, ему говорит, что молодец, он никогда не поймет, где ему надо поменяться. Но вернемся к нереалистичным задачам. То есть если у человека нет реалистичного представления о себе, о внешнем мире, то задачи, которые он ставит, они будут нереалистичны и будут все время разбиваться о скалы поставленных собой же задач.
Третий момент. Нет дисциплины. Почему нет дисциплины? Дисциплина, она не для ребенка. Ребенок не в состоянии выдерживать дисциплину. Ну, я про младенцев. И дисциплина для ребенка это всегда такая тюрьма. Потому что ребенок хочет развлекаться и отдыхать. Развлекаться и отдыхать. Вспомните себя в детстве, когда там, пойти на улицу поиграть. Ну, не знаю, может, молодежь не играет на улице, в компьютер играет. Но в моем детстве было самое худшее, что мама могла мне запретить, это не пустить на улицу. А школа это была такая обязанность, повинность, и я всегда это делала, потому что надо. А вот это желание отдыхать, развлекаться, оно присуще ребенку. И если личность инфантильна, то она будет воспринимать дисциплину как тяжелый труд. И здесь, видите, такой интересный момент. С одной стороны, мне надо поставить посильные задачи, а с другой стороны, я должна быть достаточно дисциплинированной для того, чтобы это выдержать. То есть дисциплина в первую очередь должна перестать восприниматься как наказание. Ты должен постоянно себе напоминать, ты делаешь это для себя, ты делаешь это для себя, ты делаешь это для себя. Четвертый пункт. Желание нравиться. Вот я наблюдаю за людьми, в том числе моими клиентами, они умные, и у них достаточно оригинальные идеи, но когда они входят в контакт с потенциальными партнерами, они не могут вести переговоры. Они не могут отстаивать свою точку зрения, они не могут высказывать недовольство, они не могут озвучивать собственные какие-то задачи или же собственные пожелания. Потому что это сразу не понравится. Если я совсем соглашаюсь, если я не иду на конфликт, то я всем нравлюсь. Когда я всем нравлюсь, то я тогда буду упускать свои возможности. То есть я буду постоянно прогибаться. Если есть желание нравиться, опять все вопросы к идеальному я. Оно избрало такой способ выживания. И я нравлюсь другим, и другие дают то, что мне хочется. То есть это инфантильная позиция. Другие дают то, что мне хочется, не я им даю. Пятый пункт. Довести дело до конца. Я вот наблюдаю, как некоторые люди начинают, и даже у них есть энтузиазм и дисциплина, но они не доводят до конца. Для того, чтобы доводить до конца, смотри все предыдущие пункты. Это посильные задачи, это дисциплина и это планомерное выполнение поставленных целей. Довести до конца достаточно сложно для личности. Почему? Потому что когда мы в фантазиях что-то планируем, мы как нож в масло входим. У нас все светофоры зеленые, все люди нам помогают, все нас поддерживают. И мы входим как нож в масло. Мы фантазируем о событийности как о событийности с идеалистическими условиями. И поэтому мы, встречаясь с препятствиями, воспринимаем, мы не умеем планировать реалистично, встречаясь с препятствиями, мы теряем энтузиазм. И вот это желание развлекаться все время, оно есть вот у некоторых и в бизнесе. То есть меня перестает это драйвить, и все, я это бросаю. То есть это опять к пункту, где нет дисциплины. Шестой пункт. Предвзятое отношение к деньгам. Я наблюдаю за тем, как люди, которые не умеют зарабатывать, говорят про тех, кто может зарабатывать. Там столько пренебрежения, столько такого высокомерного отвращения. И знаете, вот это, когда ты не умеешь зарабатывать, ты себя хуже чувствуешь рядом с теми, кто зарабатывает. Единственная возможность не чувствовать себя хуже — это обесценить. И человек так себя в этом убеждает, что ему не нужны деньги, и деньги — это зло, и зарабатывает только там кто-то, что он начинает уже сам верить. И есть такие вот святоши, которые, знаете, вот мне не нужны деньги. И эта позиция, она перекроет возможности. То есть человек не будет смотреть как на мир, где есть эти возможности заработать. Вот надо разобраться с этим отношением к богатым людям. Если есть, там не должно быть раболепия в том числе, но
всегда, я, например, так делаю, я всегда, когда вижу человека, который сам заработал, я всегда внимательно присматриваюсь к нему и анализирую, благодаря каким качествам у него это получилось. И обращаю на эти качества внимание в себе, если они у меня. Хаос, винегрет в мышлении. Многие люди думают, что они думают, но на самом деле они не думают. У них нет логики. Точнее, у них есть какая-то своя логика, но не соотнесенная с реальностью. Они могут в одиночестве достаточно успешно размышлять, но в общении с другим, когда надо встроить систему координат другого, абсолютно отличающуюся от своей, они пасуют. То есть вот эта гибкость ума, она необходима. Иначе ты будешь проповедовать только свое, что-то свое вменять все время, и будешь в конфликте с реальностью. И вот это отсутствие контакта с внешним миром я бы поставила 8-м пунктом. Почему? Внешний мир, он закрыт от нас. Вот я помню очень хорошо состояние, когда я занималась своим развитием, и в какой-то момент я увидела, что возможностей зарабатывать громадное количество. Вот просто бери и здесь, и здесь, и здесь. Но до этого я их не видела, потому что я была сосредоточена на себе. Когда человек не слишком зациклен на себе, он не может этому миру давать то, за что мир готов платить ему деньги. Он ему предлагает, вот что могу, берите. А вот эта возможность сохранить, с одной стороны, раскрытие своего потенциала, но с другой стороны давать то, что надо людям, и есть та дверь, где можно реализовать себя и заработать. Вот так. Дописывайте свои пункты, что вы еще считаете препятствием зарабатывания денег. А я буду с вами прощаться, но предварительно приглашу вас на школу дела раскрытия потенциала, которая начнется в конце августа. Люди любят эту школу, она будет интересная. Приходите. До встречи.